Добрый день! Меня зовут Юлия Бахтина. Я являюсь основателем Академии развития женской харизмы, женским коучем, имидж-экспертом и ведущей курса «Стилистический коучинг» в Американской академии Fowler International. И сегодня я приглашаю вас в игру под названием «Женская харизма. Искусство влияния без слов». Для кого интересна и актуальна будет данная игра? Для тех женщин, которые хотят повысить свой статус в личной, в социальной и в профессиональной жизни. Для тех, кто хочет усилить свою женскую харизму и стать той, ради которой мужчины совершают великие дела. Это игра о внутренней свободе, о позволении проявляться так, как вы считаете нужным. Это о том, чтобы слышать и слушать себя и следовать своему внутреннему зову. Данная игра поможет вам приобрести уверенность и решимость действовать так, как вы считаете нужным. Что будет в данной игре? Мы с вами освоим те техники и методики, которые помогут вам влиять на события и взаимодействовать с людьми без слов. Для нас, женщин, характерно очень много и часто говорить. Мы любим повторять, или вернее не любим, нам приходится повторять часто одно и то же. И, к сожалению, это не приводит к нужному результату. И теперь пришло время приобрести новые навыки. Те навыки, которые помогут вам получать те результаты, которые важны для вас без слов. Это игра о проявлении благородства и умении видеть силу в тех событиях, которые происходят в вашей жизни, и в тех людях, которые приходят в вашу жизнь. Добро пожаловать в игру «Женская харизма. Искусство влияния без слов».